сразу представить своего со-докладчика, э, национального эксперта проекта Олега Николаевича Картавцева, прошу не жаловать. Это один из ведущих э, экспертов э, в, в Украине в области экологической экспертизы. Он хорошо знаком с предприятиями вашего региона, оценивал их с точки зрения. Ну, государственных органов власти, с проблематикой. Ну и в принципе для того, чтобы немножко скорректировать наш ну, тон относительно сегодняшней нашей дискуссии, То есть, у нас идет тон, ну, естественно, не обвинительный, ну, в пользу чего-то. есть понятное дело, что крупные предприятия, которые по сути являются экономическим донором региона, не только региона, но и Украины, накопленные проблемы, которые там, скажем так, с начала еще прошлого века, устаревшие технологии, э -э, как бы э -э, невозможность привлечь инвестиции. И с доклада Игоря Анатольевича мы уже ну, как бы понимаем, здесь ясно, что есть э -э, обновленный план природоохранных мероприятий на э -э, предприятии, который, э -э, мы надеемся, будет реализован в полной мере. И ситуация будет постепенно меняться. Но опять же, зная технологический процесс. Ну, понятное дело, что э, представители э, Запорожсталь и технических организаций, научно-технических организаций, которые здесь присутствуют, они лучше знают технологические. Э, процесс стареплавления не жилья, но я также изучала этот вопрос в рамках проекта, поэтому, естественно, он имеет определенный цикл, и мы не можем говорить о том, что вот, допустим, завтра мы можем что-то радикально поменять, потому что вот она должна вот отработать свой... То есть можно по чуть-чуть, а вот уже в общей модернизации уже переходить на другие технологии. Вот, поэтому, но э, есть и другие мероприятия, которые все-таки позволят э, решить э, те проблемы, которые есть, связаны с загрязнением окружающей среды, в частности атмосферного воздуха, потому что мы говорим, ну не в принципе там о проблемах загрязнения атмосферного воздуха. Мы прекрасно понимаем, что так или иначе это связано с комфортным. Э, с комфортной средой питания и качеством жизни. Да? И так или иначе, абсолютно соглашусь с Александром Николаевичем вот, о том, что он очень ну, красиво предоставил эту статистику, ну, то есть доступно да, то есть для широкого круга заинтересованных лиц. И действительно нет прямых исследований, то есть насколько загрязнение окружающей среды, ну, в частности, и атмосферного воздуха, влияет на здоровье человека. То есть мы не можем сказать, что там, вот от такой-то концентрации то сразу возникают там, онкологические заболевания, там, боли... потому что это все индивидуально. Ну, мы прекрасно у нас есть у каждого генетический свой код, какая-то предрасположенность, но также мы все прекрасно понимаем и осознаем, что ну да, влияет, то есть, ну вот насколько. И также мы прекрасно осознаем, что мы хотим ну, жить более качественно, если мы говорим о высоких... Ну, о стандартах качества жизни, а европейских стандартах качества жизни. Мы вот обязательно, вот что касается средств массовой информации и представителей общественных организаций, которые здесь представлены в широком таком представлении, то есть здесь не только экологические общественные организации, но организации, которые входят в областной э, ну, совет общественный, которые представляют социальную, экономическую сферу, бизнес-ассоциации да, и так далее. Чтобы важно, чтобы вы понимали, что качество жизни ⁇ это не пришел в магазин и купил много колбасы. Вот, и у тебя на это есть деньги. Это качество жизни не купить там автомобиль, там пятикомнатную квартиру, дом, пенсии, зарплаты. Это ну, не совсем качество жизни. Это один из элементов. То есть если будет нездоровая окружающая среда, будет у вас квартира, автомобиль, у вас, как говорится, не будет ни счастья, ни не здоровья, это факт. Вот. И а, наш, проект, наш проект, буквально а, пару слов скажу о проекте. Он реализуется общественной организацией «Живая планета». Мы выиграли конкурс на реализацию этого проекта в рамках программы Европейского а, международного фонда возрождения. Наша задача – идентифицировать проблему, ну, с экспертной точки зрения идентифицировать эту проблему, поэтому работает общая группа, как ну, наших внутренних экспертов, так и привлеченных и а, также разработать механизмы реализации решения тех проблем мы тут подключаем, работаем совместно с министерствами, с инспекцией. у нас проводились уже ну, дискуссии на эту тему и а, очень важно донести информацию до общества потому что вот, общество понимает, что ну вот, да, оно плохо, там дым с трубы валит ну то есть, а куда деваться, на работу что туда идти зарплату всем тоже оттуда приносить то Реально общество не понимает, а что нужно сделать, чтобы было лучше. Вот наша задача просто рассказать обществу, то есть сформировать социальный заказ на то, чтобы сделать, чтобы лучше. И понимаете, социальный заказ, он формирует политику государства. То есть, по сути, президент, правительство, Верховный Совет Украины делают то, что нужно народу, ну, то есть, там, начиная от декларативных программ, но ну, и все равно делает. Потому что он понимает, что у него это электорат, он придет, он его выбрал, и он с него спрашивает, он за него да, голосует. Поэтому это очень важно, чтобы мы донесли информацию с точки зрения ну, тех или иных приоритетов. Вот. В этом, собственно, и заключается проект.